Среди задумчивых лесов, среди мерцающих снегов, среди деревьев дом стоит. В его окошках свет горит. Волшебник добрый в нем живет. И просим мы под Новый год, чтоб он подарки нам принес. Кто это, знаешь? Конечно, Дедушка Мороз. Заглянем в окошко. А вот и он сидит, письма от детишек читает, ни минуты не отдыхает. Дедушка, к тебе гости. О, кого я вижу? Здравствуй, Аринушка, красавица моя. Добро пожаловать. А как же ты пробралась ко мне? Как не заблудилась в этой зиме? Давно я ждал нашей встречи. Целый год наблюдал за тобой. Знаю, знаю, вела ты себя хорошо. Хотя без шалостей не обошлось. А сейчас я познакомлю тебя со своим помощником. А вот кто это, попробуй догадаться сама. Слушай и смотри внимательно. Лесной трусишка, хвост коротышка, глазки с косинкой, ушки вдоль спинки. Шубку меняет перед зимовкой, прыгает ловко, смакуя морковку. Имя зверька поскорее отгадай-ка. Правильно, это, конечно же, зайка. Как же я люблю морковки! А он и вправду очень ловкий. Заяц, посмотри, кто к нам пожаловал в гости. Эй, привет! Ну, наконец-то все собрались. Теперь можно и праздник начинать. Дедушка, очень красивый на елке наряд. Только гирлянды на ней не блестят. Это ты верно подметил. Это как получается? Весь дом я нарядил, а зажечь елочку забыл. Дедушка, можно я сам зажгу? А ты точно справишься? Конечно, у меня же есть волшебная морковка. Ею я легко и ловко елку наряжу обновкой. Ух ты, целая елка морковок. Ой, что я наделал, сейчас все исправлю. Ну-ка, елочка, зажгись, по-другому нарядись. Опа! Ну ты, заяц, начудил. Во что елку нарядил? Ой-ой-ой. Красиво. Но верну-ка я все на свои места. Не так-то просто елку новогоднюю зажечь. Не обойтись нам без помощи. Помоги мне, внучка. Давай вместе поднимем ладошки. И раз, два, три. Елочка, гори! Ох ты! Мы не зря старались с вами. Елка вспыхнула огнями. Ах, какая елочка! Искрится вся иголочками. Спасибо, Аринушка, помощница моя. И что бы мы без тебя делали? Да, заяц? Теперь настало мое время немножко поколдовать. Дедушка, а это что за шар такой? С его помощью я покажу вам свои владения. Сейчас проверим, все ли готовы к Новому году. Властью холода и льда, властью ночи, властью дня, властью севера и юга, пусть сейчас свершится чудо. Мы окажемся в стране, где прохладно даже мне, где океаны, льдины, где водятся пингвины. Усложним ему задачку. Пусть свернется он калачиком. А сможет ли он на лету показать нам всем звезду? Да настоящий акробат, а сможет сделать?
сделать он квадрат. С легкостью решаем, того же и тебе желаем. Решаем. А сейчас я наколдую, полетим в страну другую. С нами поздоровайтесь, северные жители. Вы поведайте себе, детям не хотите ли? Заодно вас попрошу, мне помощник нужен, чтоб поздравил всю страну вместе с нами дружно. Симастерить, однако, можно, надо постараться. Чукча умный, он поможет, надо дружно взяться. Вот такой огромный ком мы с тобой солепили, чтобы точно в Новый год счастье привалило. Ой, однако виноват, нас прости, любимый брат. Мы тебе поможем встать, другу надо помогать. Вот уже готов помощник, он и умный, и хороший. Однако что-то не хватает, снеговик не оживает. Ты ответь нам на вопрос, из чего же сделан нос? Свой ответ скорее готовь. Это сладкая морковь. Вот готов волшебный нос. Здравствуй, Дедушка Мороз. Носом этим праздник чую, всем подарки разнесу я. Ну что ж, вижу я, все к Новому году готовы. Пора и нам его встречать. Ура! А тебе, красавица моя, спасибо хочу сказать, что в гости ко мне заглянула. Надеюсь, тебе понравился мой волшебный мир. Ну что, заяц, пора нам с гостьей прощаться. Новый год наступает. А нам еще столько дел нужно сделать. Ну вот, уже прощаться. Напоследок хочу пожелать быть веселым, не унывать, как грибочки расти поскорей и иметь самых лучших друзей, набираться умишка и силы, чтоб беда стороной обходила. Не забывай, Дед Мороз наблюдает за тобой. Будь послушный, и через год мы непременно встретимся вновь. До свидания, Аринушка!